Ручки обратно. Поднимаем голову и расслабляем. Ой! Дела. Дышим, дышим, дышим. Давай. Дышим, дышим. О. Хорошо. Хорошо. Ой! Есть. Дышим, дышим, дышим. Есть. Отлично. Здесь. Дышим. Хорошо. Теперь кидай. Ой. Так, у всех работает. Смотрим. Смотрим. Ой. Дышим. Ой. Хорошо. Ой. Хорошо. Хорошо. Дышим. Ой. Хорошо. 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 Дышим. Хорошо. Хорошо. Отлично. Давай, все, отпускаем. Сейчас подберем по тебе угол. Готово? Дыши. Ой. Есть. Дышим, дышим, дышим. Есть. Отлично. Хорошо. Так, дыши, дыхание не задерживай. Сейчас по тебе угол подберу. Отлично. Внимание, дышим. Так. Отлично. Отлично. Хорошо. Пускай, пускай. Ну, тоже хорошо. Ау. Здесь. Дыши. Хорошо. Пошло. Пошло. Ау. Отлично. Ау. Умница. Пошли. Пошли. Хорошо. Ау. Ау. Ой-ой-ой. Умница. Хорошо. Расслабляйся. Вот, хорошо пошло. Я твои руки беру. Ты меня обхватываешь. Ножки раскинь. Сейчас. Ага. Держись крепко. Сейчас, кидай. Ой. Жива? Угу. Все, пусти себе. Ручками за шею, замочек. Немножко потянемся. Умница. Ой, классно. Отпускай, да.
Расслабься. Хорошо. Молодец. Опускай руку за голову. Замочек ручки. Немножко сведи, голову слегка наклони. Отлично, отпусти. Опусти плечико. Ой. Жива? Откидай себя. Вдох. И выдох. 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 Выдох. Расслабься. Рань. Отлично. Расслабляйся. Пошло все. Молодец. Хорошо. Потянем тебя. Отлично. На другую сторону. Подышками немножко даже. Немножко нажми прямой. Так можно руку делать? Все, эту ручку сюда. Держу. Хорошо. О! Дышим, дышим. Ого! Своди ноги. Своди. Хорошо. Опусти. Хорошо. Дышим. Ау. Ау.
В обратную сторону. Не торопись. Хорошо. Максимально прогнулись. И выгибаемся. Прогнулись. И вращаем. В обратную сторону. Прогнулся. И выгибаемся максимально. Максимально. Отлично. Немножко. Нет, сдерживай бедра. Теперь ложись полностью. Ручки мне назад. Ручки мне. Я тебя сейчас поднимаю, голову поднимаешь. Вот он. Расслабляйся. Медленно опустились. Лежи. Ау. Молодец. Ручки обратно. Поднимаем голову. И расслабляй. Да. Вправо. Медленно опусти. Ложи. Хорошо. И ручки мне. Последний раз. Шею расслабь. Да. Пусть голова повиснет. Медленно опусти. Хорошо. Вот, жива? Не жива. Располагайся. Ножки расслабляй. Чуть шире. У меня уже кровь в глазах. Мамочки. Боже, отпустите меня. Жива? Плечи расслаблены. Хорошо. Ой! Жива? Дышим. Давай. Дышим. О, поднимайся.
Посадим в замок сейчас. Ага. Вошел.